Всем привет из солнечной Анапы. Вы смотрите канал Анапа Курорт Инфо. Меня зовут Максим Грушко. Сегодня в Анапе 15 февраля 2019 года. Я нахожусь в районе набережной Малой бухты. Собираюсь спуститься на пляж Малая бухта. Спускаюсь сегодня не по лестнице, а по пологому спуску, по которому можно проехать даже на автомобиле. Много спиленных веток с деревьев. Это сделано, вероятно, для того, чтобы минимизировать возможность оползней в этой части высокого берега. Вот посмотрите, корневая система дерева. Осенью 2004 года мы вместе с Натальей зарегистрировали два доменных имени: anapakурорт.инфо, сайт по отдыху в Анапе, и городнапа.ру, сайт по недвижимости в Анапе. Эти сайты и по сей день функционируют. Спустя 2, 3, 4 года на этих двух сайтах появились форумы по отдыху и недвижимости в Анапе, соответственно. И на этих форумах мы с Натальей стали публиковать ежедневные погодные данные. Зашел на пляж Малая бухта. Температура воздуха сегодня в Анапе около 7,5 градусов, но при этом дует холодный северо-восточный ветер порядка 10 метров в секунду. Сегодня на пляже Малая бухта ветрено, и я иду по дорожке на соседний пляж, который называю пляж с лифтом. Снимать видео для YouTube я начал с 2010 года. Ссылки на первые видео на канале Анапа Курорт Инфо я размещу в прикрепленном комментарии. Сначала я снимал просто видео без комментариев, как есть. Море, пляжи, живописные виды. Качество, конечно, было не такое, как сейчас. Видеозаписи гораздо хуже, но тем не менее этими видео интересовались, и каждое видео с удовольствием смотрели люди. Температура морской воды сегодня в Анапе в районе пляжа с лифтом около плюс 8,5 градусов. Сегодня высокий берег почти полностью защищает от холодного ветра северо-восточного направления. И именно в этом районе пляжей галечно-каменистых в Анапе сегодня приятно гулять. Вот посмотрите. Это капель от грунтовых вод, которые сочатся из высокого берега.
Ну что, друзья, вот мы и посмотрели с вами, какая погода сегодня в Анапе 15 февраля 2019 года. Ставьте лайки этому видео, пишите комментарии, делитесь этим видео в социальных сетях с вашими родственниками и друзьями. Подписывайтесь на канал Анапа Курортный Network, кто еще не подписан. Желаю вам успехов во всех ваших добрых делах. Желаю вам придерживаться здорового образа жизни. С вами был Максим. До новых встреч из Анапы. Пока.